Лена, мы с вами не виделись уже около полугода. Как переживали вы все это время, учитывая напряженные отношения между Украиной и Россией? Я очень переживаю, до сих пор переживаю, потому что у меня очень много друзей украинских. Я вообще считаю, что это две страны, которые... У меня папа украинец, он из Черкас, а у меня дедушка живет во Львове. Поэтому для меня это большая боль, и я очень хочу, чтобы у нас наконец-то восстановился мир, потому что я, я не могу видеть тебя и говорить, что ты мой враг. Учитывая то, что живут ваши родственники в Украине, вы с ними поддерживаете связь? Потому что сейчас в семьях случается раскол из-за разной политической позиции. Из-за того, что в России поддерживают политику Владимира Путина, а в Украине считают ее неправильной и агрессивной. Наши родственники все поддерживают нашего президента Владимира Владимировича Путина. Вот так. Наши родственники, живущие в Украине, поддерживают нашего президента Владимира Владимировича Путина. Да? То есть, даже несмотря на его агрессивную политику, это аннексия Крыма и все то, что происходит на а мы этого президента выбирали, мы его очень любим. Мой муж доверенный лицо, Владимир Владимирович, я э, фанат этого президента. Ваш подопечный Дима Билан за все эти полгода был не замечен ни разу не в поддержке Украины, не в поддержке позиции Владимира Путина. Каждый должен заниматься своими делами. Вот Дима занимается как раз тем, что он поет. Я тем, что он что я продюсирую много проектов. Для меня важно всего прежде всего мир, э, мир между нашими народами.